Вот. И получается его. Вот он. Это не звуки, комендант. Вот они самые пошли. А когда уже прогревается, выключить. Давайте еще посмотрим. Вот они пошли. Удара. Вот он бьет. Вот он. Вообще отлично. Ну и все, короче. Че? Кому было интересно посмотреть, какой люфт у нового маховика двухмассового. Саньон Карен, дизель. Сейчас мы сделаем замер. Вот абсолютно новый только пришел. Так. Что мы сделаем сейчас? Сделаем здесь меточку. Так. Делаем тут меточку. Видно, не видно, вот она небольшая. И посмотрим. Сначала влево. Так, ногами придержим. Вот так вот, до упора влево. Делаем еще одну меточку. Ну, это где-то полсантиметра, значит, вот так вот. Чтобы быть более точным, мы сейчас замерим линейкой. Да, ровно полсантиметра. Ну, вот смотрите. И теперь, значит, от этой точки слева также направо до конца. Со всей силы. Вот так вот. Еще одну меточку ставим. Опа. Даже можно было не борщить. Меньше сантиметра, в общем. Сам люфт, он идет меньше сантиметра. Это вот новый маховик. Кому интересно, что-то не нашел в интернете. Вот такой вот люфт, его вообще его нет. То есть его как бы как не шатай его, абсолютно как это сидит, как литой. Вот. А вот этот вот, оба, все силы делаешь, вот, оба, меньше сантиметра он идет. То есть относительно вот этой поверхности и вот этого края. Цена 40 тысяч. Такой вот новый получается маховичок. Сейчас переверну его. Производство Сакс. Вот это он стучит у нас. Бывает.
Вот такой вот 4-минутный обзор. Потом, значит, я сниму тот старый, который стучать начал. Покажу, какой у него люфт был. Вот. Потом расскажу, сколько стоит сцепление полностью поменять. Получается на Sanyon Karen. Дизельный. Все, давайте пока. Да, если можно. Значит, поменяли массовый маховик. Сейчас я номер сфоткаю. Это у нас получается старый маховик, замеряем. Теперь до конца влево. Так вот. И до конца вправо. Шесть с половиной сантиметров. 6,5 сантиметров. Так вот тут. Вот. Значит, он прошел 200 тысяч километров. Два 07 2007 года выпуска. Сейчас 2021 конец года, декабрь, можно сказать, 22. Так, вот такой вот люфт у него горизонтальный где-то. Так, сейчас скажу. Миллиметров 7, наверное. Как-то так. Значит, после замены, вот видите, работает спокойно, тихо, никаких стуков, ничего нету. По цене сейчас скажу, что и как. Двухмассовый маховик 40, медкомплект 10, выжимной 5. Вот он. И еще плюс 2 сальника 1000 рублей, которые на коленвал, и 300 рублей коробка. Вот, итого получилось 56, и работа, если будете делать сами, плюс 10, это 66. Если сами будете делать, то 56 за запчасти вот эти вот все. Это получается все Sanyon Karen дизель, 141 лошадиная сила. Вот так вот механическая коробка. Угу, пока.